Здравствуйте, друзья! Пролетели выходные, 2 дня рыбалки. Был на 2 водоемах, река Дон и вот наш тут местная речка, ну как местная, до нее ехать 30 километров. В общей сложности я прорыбачил 14 часов, первый день 7 часов и вот сегодня 7 часов. На Дону где-то был, наверное, часа 3, потом на обратном пути заехал вот на эту речку, откуда сейчас собираюсь. По рыбе вообще очень хреново, сильный ветер. Трудно ловить с лодки и еще хуже ловить с берега. Так что вот все, что я поймал, сейчас я вам вставлю такими отрывочками с каждого водоема. Но рыбалка совсем, прям совсем-совсем плохая. Я не знаю, как у кого, может быть у кого-то лучше, значит я вам завидую, у кого-то хуже. Или как у меня. Ну прям совсем никак. Получилось, что как бы год еще не закончился, но все равно самые лучшие рыбалки были это май месяц и июнь. Июль, август, сентябрь. Ну, практически по нулям. Каждую рыбалку пытаюсь просто хотя бы поймать хоть что-нибудь. Рыба дается очень тяжело. Много забросов, много точек, много мест, много водоемов проехал. Какие-то рыбалки вообще не выкладывал, потому что выкладывать вообще было нечего. То есть приезжаешь, там ловишь 4-5 часов и просто ноль. Так что смотрите, что я поймал за 14 часов. Надеюсь, что дальше будет немного лучше. Может быть, погода как-то наладится, стихнет ветер. Не знаю. До следующих рыбалок. Ребят, смотрите и всем пока.